Здравствуйте, уважаемые зрители канала Астрина ТВ. Сегодня мы поговорим о том, как в автомобиле зарядить различные гаджеты. То есть это может быть и мобильный телефон, может быть и планшет. Чем дальше, тем производители выпускают все более мощные устройства с большими экранами, которые потребляют довольно-таки много даже во время работы. Ну не говоря уже о зарядке. Чтобы зарядить трудно вот такими вот устройствами хотя тут пишут что 2 ампера и все то зарядить так, таким устройством два USB входа вот, вот кстати разобрал такой имеет вид преобразователь два USB выхода Много таких устройств я перепробовал различных. Ну, разве что поддерживают, но не заряжает. А если, например, тот же самый большой планшет с диагональю 7 и больше дюймов. Доключить да там навигатор. Доключить, да например, если есть возможность, камеры, хороший регистратор. И все одновременно, то он может не потянуть. Даже, даже работу устройства. Чтобы можно было зарядить Такая необходимость сейчас есть. Решил воспользоваться вот таким вот преобразователем. Это DC-DC преобразователь понижающий. То есть, подать можно около 50 вольт. Конденсатор до 35 уменьшает. То есть, если, например, 12 вольт подать, то настроить можно и 5, и сколько угодно вольт. По э, внешнему виду, по мощности чип, который здесь и здесь, конечно, отличается. Здесь э, номинальная работа 2 ампера, здесь заявлено 2 А. но ну, нельзя сравнить ни дросселя, ни чипы, ни емкости, довольно-таки мощные. Так что, думаю, это устройство должно заряжать нормально, действительно давать те 2 ампера, потому что в принципе до 3 ампер, но при 3 амперах нужно ставить теплоотвод. Куда здесь ставить теплоотвод, я не знаю, конечно, Насколько он уже припаянный. И... и по крайней мере 2 ампера, 2 ампера вполне хватит, чтобы зарядить даже большой планшет с большим экраном во время работы с навигатором или с регистратором. В общем, все что угодно, я думаю, что можно будет зарядить. Сейчас что-нибудь подберу для того, чтобы можно было воткнуть в прикуриватель. Ну и воспользуюсь, таким вот с этого девайса двойным выходом или один, в общем, что-то что буду смотреть сейчас, чтобы выход 5 вольт уже получить на USB. Подпаявшие два проводка компьютерного блока питания, сейчас подключим тестер посмотрим регулируется не регулируется напряжение не работает не работает это устройство в принципе ну, сейчас напряжение такое же как на компьютерном блоке питания пробуем настроить О, уменьшается ну вот можно сразу выставить и то напряжение, которое нам нужно. Сейчас посмотрим, сколько это будет минимальное. Ну 1-2 вольта это минимальное напряжение. Ну, нам нужно 5 вольт. Для этого мы его и брали. Довольно-таки четко, видите, можно выставить. Ну вот, 5.02, я думаю, нормально будет. Так что можно собирать это устройство. корпус подавать питание ну, почему бы не сделать или корпус больше переплату меньше чтобы можно было ставить не морочить голову а так что-то надо думать будет что надо будет колхозить вот каплику можно было на миллиметров шесть семь побольше сделать. Можно было поставить и, и, все. После долгих поисков нашел коробочек. Распилял. Здесь было круглое отверстие. Распилял под квадратное. Для того, чтобы поставить двойной USB. Я думаю, что два телефона слабеньких вполне будут нормально уживаться с этим устройством. Вот так это будет. И плата. Плата должна тоже, по идее, нормально сюда поместиться. соответственно вполне сюда помещается изумительное решение нашел ну, сейчас только поприпаю проводки выход и сюда кто нибудь на также для подключения вот такой нашел вход для приквителя с и всеми делами виду провод. И вот так припаял плюс, зелененький минус. И все это вполне умещается в коробочку. И можно пробовать закрыть крышечкой. Тут должно вместиться. Теперь осталось припаять вход и настроить все это. Ну здесь надо тоже что нужно уже будет проложить какой-то изолятор. Если когда что-то будет задвигаться, вибрации, чтобы ничего не замкнуло. Чтобы не повредило не гаджет. То же самое, либо смартфон, либо же планшет. Ну и зарядка тоже. Еще ничего не повредил. Тут только емкость стоит, но нигде ничего не замкнуло. Вот так это все красиво выглядит. Все припаяно. Вход, выход. Стайл диэлектрик. Вот так по стрелочке это вход, это выход. Чтобы не запнул диэлектрик. Все, собираем коробочку. И второй стороны ставим то, что будет в прикучле идти. Ну вот и все готово. Сюда я установил держатель на 1 ампер. думаю, что ток больше 1 ампера я не буду использовать в этом устройстве. Здесь все готово. Осталось только закрыть крышечку. Наверное, сожму для кабельными стяжками или за не знаю пока. Ну, такое устройство, в принципе, провод довольно-таки длинный. Можно будет где-то подальше от прикурителя заражать устройство. Тем более, сюда можно будет получить кабель. И кабель еще будет иметь длину. То есть, все должно быть довольно-таки удобно. Ну, вот на сегодня и все. Если видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь в комментариях, задавайте вопросы. Всего доброго, до свидания. До следующей встречи на канале Мастер ТВ.